Евангелие от Иоанна 6, 3 стиха по 13 стихи. Иисус зашел на гору, и там сидел с учениками своими. Приближалась же Пасха, праздник иудейский. Иисус возвел глаза и, увидев, что множество народа идет к нему, говорит Филиппу: «Дай нам купить хлебов, чтобы их накормить». Говорил же это, испытывая его, ибо сам знал, что хотел сделать. Филипп отвечал ему: «Им на 200 динариев недовольно будет хлеба, чтобы каждому из них досталось, хотя понемногу». Один из учеников его, Андрей, брат Симона Петра, говорит ему: «Здесь есть у одного мальчика 5 хлебов ячменных и 2 рыбки. Но что это для такого множества?» Иисус сказал: «Велите им возлечь». Было же на том месте много травы. И так возлегло людей числом около 5000. Иисус взял хлебы и, воздав благодарение, раздал ученикам, а ученики возлежавшим также и рыбы, только кто хотел. И когда насытились, то сказал ученикам своим: «Соберите оставшиеся куски, чтобы ничего не пропало». И собрали и наполнили 12 коробов кусками от 5 ячменных хлебов, оставшимися у тех, которые ели. Когда люди, видевшие чудо, сотворенное Иисусом, сказали: «Это истинно тот пророк, которому должно прийти мир». Сегодня я проповедую на теме 2 вида людей. 2 вида людей, которые живут на свете. 2 вида людей. Когда я буду рассказывать об этих 2 видах людей, я хочу, чтобы ты узнал себя, не родственника, но чтобы ты открыл свои глаза и исследовал себя. Иисус хочет тебе показать что-то сегодня, и Он хочет учить тебя, потому что Он вывел тебя из мира, привел тебя к себе в дом, чтобы научить тебя, как жить. Библия говорит нам, что у Иисуса глагола «жизнь». Это Он учит нам жить. Это Он знает, как жить. И у Него глагол жизни. И Он хочет раскрыть один из этих глаголов вам сегодня. Заметьте себе с этого места Писания, которое мы начали читать. 5 стих, Библия говорит нам: Иисус возвел глаза и, увидев, что множество народа идет к Нему, и говорит Филиппу: «Дай нам купить хлебов, чтобы их накормить». И первая мысль, что пришла ему на голову, потому что они следовали за ним несколько дней. Где-то написано, что 3 день уже следовали за ним. И первая мысль, что пришло в голову ему, это как мне накормить людей, как мне позаботиться о людей. Аллилуйя. То есть Иисус тоже не ел, ученики тоже не ели, но Библия говорит, что Он проговорил эту фразу именно тогда, когда Он увидел толпу народа. Иисус увидел толпу людей, множество людей, и сразу, что пришло ему на голову, это не сколько людей следует за мной, такой большой, известный проповедник, аллилуйя, известный пастор, самый большой, самый крупный. Я гигант, я герой, аминь. Не тщеславие, не гордость, прежде всего сочувствие народу, жалость. Почему я хочу, чтобы вы обратили внимание на это? Слишком много людей сегодня, слишком много служителей, слишком много пасторей, слишком много учителей, слишком много людей также в нашей церкви сегодня, лидеров, администраторов, пасторей, смотрят на людей не так, как Иисус смотрит на людей. Мы превратили людей, которые приходят к нам, вы знаете, во что? Педестал, через который мы поднимаемся, через который педестал, на котором мы строим нашу репутацию, педестал, через который мы можем воспользоваться нашей властью. Я и лидер. Но приходите, но идите, вам нужно, но идите. Превратили людей в педестал. Мы превратили людей в объект нашего эго. Мы превратили людей то, на что мы смотрим и говорим: вы видели, какой я? Следуй за мной. Видите, какая у меня церковь? Божье спасение, фамилия. Иисус же, который призвал нас. Иисус же, кого мы призваны следовать, за которым мы должны следовать. Он смотрит на людей и его наполняет жалостью, сочувствием. Иисус, когда Он смотрит на людей, даже на неверующих, Он смотрит на них как объект, который можно и должна проявляться любовь Божья.
Shed nakatorik ya, ni pas stress maintenant. Dojen, prayavi, lubo, boja. Dobratu, boja. Kada Isus motwe na lude, kada yas motu na lude, ya dojin videt, izadela sibi approach. So yama gudela kim pales. So yama gudela chi pate shivat. So yama gudela, kaki yama gupakaza lubo, boja nani. Kada Isus uvidela ti lude, on zadal sibi atas approach, stop nek jela shumi pamo. Stop nek jela shumi ti lude, pas chismu pa, si platu, Christ. Negatori eribiata, vizay shto anidela out, ani pasi life. No school ka ne shivo kusha. Ne shivo vamdat. I ani pasi life. Naje ushenikiz kazali. No ne shivo nam kormiti. Ne shem kormit. As pasi life. Yani magu. Ashimu Jesus tak patamushtas. Ludi. Yes, Boje Bog. Tio shon dela is des na planete Zemlya. Tio absolutna shto Bog dela is des na Zemlya. Te ivo zadunki, se ivo pasturki. Tio shton sozdal. Tio to shton dela Deni non je bog do my some ne delash to be ulushit in Jesus. Some ne delash to be pamoshi. Some ne delash to be akazat moyu. Some ne delash to be privileged I sibi. Sio shobog dela ye. Yes, nazemle. Sio shobog do my tatom kak prekasasa. Udam dela. Brother is suspect. Iza pasturki nikatore Christian. That is partnership ni veruchim do the pateriali istinava obliga boga. Do the pateriali istinava obliga isu. Ani duma usto, Bog eta uje prosta, takoita, tiran. Bog ne tiran. Bog ni tot katore siditam, kak vikatite ubi paite sidak, yes vikatite ustradaite umiraite takdan. Job buti pamishli. Eta akibi. Da Bog pasait vas. Da Bog meyas pasait. Da Bog privodi kamuta Bogu, paita mu practice go on akazi vai tibe ivulu Bog. Tishushie, tibe election, tibe harasho. Itu jom tibe passer live. Tibe vero. Je Bog, te pe mi jivyo fizijas comme tel. On mi jivyo, on lisez, on dou. On jivyo te pe vous te bien. Isus Gilles, quand datas zet on email tela, non te pe on ni email tela. I votela, etate. On yes dou, on va chol, to yo tela. To be shared for you, ruki prekasasa. To be lu de shoes vale, to be platu. To be shared for you, sta on pragovari, slava ovishane. To be shared for you, zube, ele for you rot, on paule bausami. Sisha, surtout to Bog o share delat. Haya visto prekasasa kludam on etadela share stibia. Patamuta on tepe jivyo tibia. Patamuta Christianin. Tita kwe Christianin Christos padogme. To katwe prayavlai Krista. Prayavlai dikte Krista. Tanin prayavlai dikte Krista. Ludi yes focus kavo Boga. Brother and sister, sio to shobe dela. Dava ite budem dela bablaga ludi. Yes nigga ludi katore jivud la sibie. Noge is vas. Im noge is nas iya flushe no monsieur Jules de la Sibie ranche. Pravda, de la Sibie svoje žene Tatiane i svojego sina Ivana. Sio delajem biom drugih i nevažno kak bi delajem nekamu ne prešinili zlo, slava Bogu, no mi želi to kar radi Sibie i svojih kvatire vale. Pa tam kada te umiraješ, ne poluša nikakuva nagrada u Boga. No braća i sestre, Bog ni takoj. Isus ni takoj on Gilles radi i bia lude. Kada on pasval tebe, te star yivo padom. E suye yiv tvoyi, te doji jid li alude, me Christiane doji ne jid, me prizva ne jid li alude, prinesti pozu, ludiam, narabote, te ludi vide li sote drugoy. Te neka druge ne kolegi, te drugoy. Ludiam arasho vos ni tebe ya. Ve prihodite, va kruk, vam daje de priyat na kisnimi, nadgavale va. Neto slova uteshine, neto slova nasidanie. No te doji bi drugoy. Kagla ludi prihode va kruk tibia. Hani dosh ne pode masa unasraye. U lepki dosh ne faya blat u glaza. Потому что они услышали слава утешения через тебя. Ты улыбался. А говорит, почему ты улыбаешься? Хорошо, Иисус любит. Он уже о тебе заботится. Люди должны приходить вокруг тебя и чувствовать жизнь. Им раньше не интересно жить. Им раньше было скучно. Но ты появился, и атмосфера меняется. Божья любовь наполняет среду. Вот ты должен быть такой человек. Если у тебя есть что-то дать им, о, аллилуйя, возьми. Это от Бога через меня. Возьми. Будь благословен. Аллилуйя. Тысячи возможностей, как ты можешь делать людям. Может быть, ты вошел в автобус. Ты сел рядом с кем-то. Скажите, здравствуйте. Как ваши дела сегодня? Все хорошо. Или вы думаете, что в автобусе там не люди, там только пассажиры, там людей нету. Даже пассажиры, они есть люди. Поэтому не говоришь, что нет, на работе я смогу говорить. Но это же не знакомый, вообще я его не знаю. И для этого человека, кого ты не знаешь, Иисус умер. Я ажу на улице,
Здравствуйте, а у меня не знаю, что мне делать? Ответить ему, не ответить ему. Улыбаюсь. Как ваши дела сегодня? Знаете, если ему не хочется улыбаться, он говорит, трудом, но он уже, хорошо. Подари кому-то улыбку. Подари кому-то объятие. Подари кому-то хорошее слово. Неважно где. Будь христианином! Пускай люди увидят тебя и говорят, да, человек приехал с другого мира, с другой планеты прямо. Что нет, я тоже с этой планеты. Я только хожу в церковь слова веры, и все. Христос живет во мне, и я такой радость. Да, потому что вы тоже можете быть другой. Христос, который здесь, Он может прийти к вам, дать вам радость, и Jesus is there. Всегда думай о людях. Даже если у тебя куча проблем, горе проблем, говоришь, у меня столько проблем, мне не до этого. Ты не найдешь помощь, никто тебе не поможет, потому что ты кому-то не даешь помощь. Ты никому не даешь помощь. Но даже если у тебя есть горе проблем, куча проблем, не обращай внимания на это, иди дарить людям, кто живет. А у тебя есть Христос? Христос всегда есть супрележит. Иисус есть один вид людей. И есть люди, которые похожи на Него. Есть другие люди, христиане, не христиане. Да, я знаю, что два людей, есть верующие и есть неверующие. Это два категории людей. Верующие, неверующие. Я хочу другое взять. Иисус, Библия говорит нам, когда Он видел людей, приложи Филиппу. Найди им что-то кушать. А Филипп, как один тип людей, что он делал? Он смотрел вокруг, представляете? Мы в пустыне. Здесь нету супермаркета. И сумма даже нет. Рядом. Далеко ушли в пустыню. Господин Иисус, Раби, учитель. Пойми, самое лучшее, что мы можем делать, это осилять этих людей. Нет, чем помочь. Вы думаете, что я утрирую? Я, конечно, шучу. Но там есть истина. Это то, что он говорил. В 7 стих. Филипп отвечал ему, именно 200 динариев недовольно будет хлеба, чтобы каждому из них доставало хотя бы немного. Так что отсылай их по домам. Это есть один тип людей. Кто он такой? Какой? Что за тип? Люди, которые видят в основном только проблемы. Люди, которые сосредоточены. Люди, которые имеют менталитет проблем. То есть менталитет сложности везде. В этом мире живут два вида людей. Люди, которые всегда видят проблемы и вместо чтобы придумать решение на эту проблему, они еще усложняют эту проблему. Он даже не задумывается, что нужно решить эту проблему, нужно найти дзон. Он усугубляет эту проблему. Я стану мокрым. Потом, что-то магазин да может даже закрыть, потому что дождь идет. Люди, которые имеют менталитет проблемы. То есть два вида человека в мире. Люди, которые встречают обстоятельства. Они не говорят, обязательно я решу это, чтобы это не стоило. Они что-то делают. Ну, я посмотрю. Это невозможно. Никак невозможно. Я пойду другим путем. То есть менталитет проблем. Мы все, братья и сестры, когда мы смотрим на вещи, мы пропускаем через эти двух глаза. Либо через менталитета проблемы, либо через менталитета решений. Второй вид людей, это люди, которые имеют только менталитет решения. Что бы ты ни сказали, получится. Люди, которые скажут получится, и все сделают, чтобы это получилось. То есть люди, которые видят любое обстоятельство, любую вещь, дай им. Здесь есть проблема, поломка. Или что-то. Нет проблем, завтра приходите получить. Они еще не знают, как это будет, сколько там проблем, но они знают, что если даже я сам не смогу, я дам кому-то. То есть, когда вы увидите человека, у кого менталитет решения, он скажет, пастор, я был алкоголиком, я не мог освободить, Бог меня освободил. Теперь я еще курю. Я не знаю, почему я не могу освободиться от этого, но тот Бог, который освободил меня от алкоголизма, тот же самый Бог. Неужели он меня не освободил от этого курения? Так что, не беспокойтесь. Тяжело ему. Он сам не может. Он верит, что как-то Бог, который делает больше сюда для него, неужели это не сделает. Есть люди, два категории людей. Одни преувеличивают проблемы. Создают, усиливают проблемы. Озвучивают, проблемы. Но есть другие люди, которые приходят, они унижают проблемы. Ты должен быть такой человек. Братья и сестры. И когда однажды Иисус ходил, и он хотел проверить менталитета, какой есть у его учеников. Он знал Филиппа раньше.
Но он отел выяснит и уточнит, какие проблемы у него. Он отел узнать, неужели я правильно думаю о нем? Неужели у него менталитет проблем? Неужели у него такой менталитет? Он говорит, я проверю. Поэтому в 6 стихе там написано, в 4, что он знает, что он отел делать. Иисус также знает, что он отел делать. Но сознательно все-таки, что он делает, задал ему этот вопрос. Как с этим делом? Но как накормить этим делом? Иисус знает, что он делает. Но он отел уверится. Неужели этот человек на самом деле у него какой менталитет? Мы все в основном жили так, имели менталитет от проблем. Но когда Бог приводит нас в церковь, Он ощутит нашу голову и настроит нас в правильный русло, чтобы мы начали мыслить правильно, поступать правильно и быть подобны Иисусу. Он не говорит, а почему-то ты не работаешь сейчас. Ты что, другую работу не мог найти? Я никак не мог найти. Искал все. А теперь ты ищешь? Не бросил, но. Искал уже 2 года, не нашел. Менталитет проблем. Но человек, который уволили с работы, 2 года уже ищут работу. Но у него менталитет решение. Я подрабатываю. Где-то. Я подрабатываю. Я сам себе шью костюмы. Или брюки. И продаю на рынке. Или я выращиваю картошки. И хожу на рынку и продаю. Пока я ищу работу. Но есть решение какое-то. Ты не работаешь, не работаешь. Почему? Я учил в библейской школе. И за 2 месяца еще не платил. Почему ты не платишь за 2 месяца? Потому что нет работы. Я же учусь, я же студентка. А сколько часов ты учишься? 12 часов в библейской школе. Нет, ну, 4 часа. 4 часа? А остальные это что? Ну, после школы, понимаете, ты сами знаете. Тысячи, не надо. Человек, у кого менталитет какой? Проблем. Иисус хотел ускоренить эту менталитет у своих последователей. Он знал, что ему надо делать, и все-таки задал такой вопрос. И Филипп, как и знал Иисус, как будто точку попал Иисус. Именно то, что Иисус и ожидал от него, так он и показал себе. Сколько у нас кассы? У нас всего 200, ну, 200 динариев, может быть 100 динариев в кассе. А чтобы эти люди накормить, даже и 200 не хватит. И 200 даже не хватит. Так что безнадежно, что поделать. Он ставит даже самого Иисуса в тупике. И многие из вас такие. Папа говорит, делай это, мама говорит, делай это. Мне надо читать Библию, а потом собрание надо найти. Я не могу, нету времени. Ну, ты сам посмотри 5 минут, что останется. 5 минут останется. Что мне успеешь сделать за 5 минут? Не понимаешь, ты сделаешь хотя бы что-то 5 минут? Когда ты уже придешь, остальную работу останется только на 15 минут вместо 20 минут. Братья и сестры, ты не должен быть такой человек. Ты не должен люди, которые лезут в тупик. Ты должен быть человек, который разрушает тупик. И выходит. Будь человек решений. Несмотря на твои отрицательные, и сосредоточиться на них. Говорит, что вот проблема. Но думай не о проблеме. Думай, твой проблем. Твой проблем. Но в это время, пока человек с менталитетом проблем говорит, Иисус, но, дорогой, у нас 100 тысяч в кармане, здесь нужно, 100 миллионов в кармане, здесь нужно 200 миллионов, чтобы накормить этих людей. Но, увы, я люблю их, я люблю тебя, но ничего не поделать. В это время, пока Филипп это говорит, был кто-то рядом. Был рядом Андрей. А Андрей, это слава Богу. Как раз Андрей есть человек другим менталитетом. Менталитет решения. И Иисус даже ему не задал. Серьезно. Иисус даже к нему не обратился. Он просто мимо уха слушал это их разговор. Мимо уха, между прочим. И когда он слышал мимо уха, он прибежал. И приложил свое решение. Что же он приложил? Давайте посмотрим. 8 стих. 8 стих. Один из учеников его, Андрей, брат Симона Петра, говорит ему, здесь есть у одного мальчика, видите, толпе, 20 тысяч не толпе. Он находит, где-то, может быть, мимо уха, где-то, может быть, это беглом глаз, он увидел кого-то, где-то, может быть, 10 минут назад, или на час назад, но не забил. И видите, что он говорит? Он говорит, у мальчика.
Nie u muzika какого to może być zdrowie, takie chleba i drzewie. Nie. No, представляете себе, сколько хлеба может носить мальчик? Наверное, это просто мама дала ему на бед, может быть. Не рыбы даже, а рыбки. И 2 хлебушка или хлебушки. Как это? Булочки, да. И 5 булочки. Маленькие такие. И я не знаю, как он видел. Может быть, он просто, как-то увидел. Я не знаю, как он. Но он видел как. Это Андрей. И он прибегает к Иисусу. Он говорит, вот 9 стих. Здесь вот. Здесь есть одного мальчика хлеба ячменный. И 2 рыбки. Но что это для множества? Он-то не отрицает. Он-то не отрицает существование проблем. Но он знает, что проблема существует. Но он же прилагает что-то. Решение прилагает. Человек, который здравые мысли имеет, владеет. И он понимает, что, конечно, 2 рыбки, ну, куда годится. Но теорию, я приношу. Пускай теперь Бог сделает, что с ним все он хочет. Что получится у него. Но, чтобы я молчал, нет. Может быть, даже одному, только одному человеку хватит. Или 2 хватит. Но хотя бы эти будут носить. Может быть, не 5 человек, но хотя бы 3 будут кушать. Почему он? Что, он с ума сошел? Что он прилагает 2 рыбки 5000? Это Филипп так думал. Что он что, с ума сошел, что? Тут 2 рыбки, ну что, элементарно. Экономист говорит. Ну, 2 рыбки, ну ты представляешь. Да, интересно, правда? Братья и сестры, смотрите на ваши проблемы сейчас. И найдите там, в этой сложной ситуации, найдите твои 2 рыбки. Найдите твои 5 хлебов. Господи, я верю в Тебя. Знай, что нету ситуации, нету обстоятельства, которые слишком сложны для Иисуса. Поэтому в любой ситуации, раз ты уже пришел к Богу, имей только положительный менталитет, имей только позитивный менталитет, имей только менталитет решения, что в этой ситуации мы найдем решение. Я найду решение с Богом, я с Богом, я молюсь об этом. Моя молитва есть мои 5 хлебов. Бог сделает, Бог найдет путь для меня, Он пришлет мне ответ, Он избавит меня, Он освободит мужа от алкоголизма, Он исцелит семя, Он вернет мне дочери. Бог мой способен, все Ему возможно, и я увижу Его чудеса. Аллилуйя. Даже если это мне невозможно, но не дай Бог, чтобы я смею отрицать, что если уже мне невозможно, то ему уже тоже невозможно. Мне не дай Бог, чтобы я такой грех на душу брал. Пускай твоя вера, твоя молитва станет твоей 5 хлебов. И приходи к Иисусу. Андрей привел этого мальчика к Иисусу и говорит, Господь, надо помочь людям. Надо накормить людей. Надо найти решение для этой проблемы. Но мы должны помочь. Иисус, может быть, ты что-то сможешь. Слава Богу, что со всей ситуацией жизненной Иисус может что-то делать. Со всеми обстоятельствами Иисус справится. Иисус найдет решение твоей ситуации. Иисус найдет решение твоих обстоятельств. Но какой у тебя менталитет? Что ты видишь? Маленькое, которое ты имеешь, маленькое, которое есть в тебя в руках, принеси к Иисусу. Принеси к Иисусу. Посмотришь, ты живешь. Евангелие от Матфея 14. Будем читать с 15 стиха по 20. Когда же настал вечер, приступили к нему ученики его и сказали, место здесь пустынное, и время уже поздное, отпусти народ, чтобы они пошли в селения и купили себе пищу. Видите как? На той же самой ситуации. Но Иисус сказал им, не нужно им идти, вы дайте им есть. Видите, что Иисус говорит опять? Он сосредоточивает его внимание, 16 стих, на людей. Он говорит, что вы хотите отселять людей, чтобы они купили себе что-то купить, кушать. Но я говорю вам, дайте им что-то есть. Братья и сестры, всякий раз, когда ты думаешь,
So нужно отселять людей, нужно, чтобы люди сами себе что-то нашли, чтобы люди сами себе помогли. Ты дай им есть. Ты дай им есть. Ты дай что-то им. Дай им возможность. Создай им условия. 17 стих. Они же говорят ему, у нас здесь только 5 хлебов и 2 рыбы. Он сказал, принесите их сюда мне. И велел народу возлечь на траву, и взять 5 хлебов и 2 рыбы, воззрел на небо, благословил и преломил, дал хлеб ученикам и ученики народу. Библия говорит, это хлеб, и эти хлеба и рыбки были у учеников. Они собрали у мальчиков. И Иисус говорит, дайте мне. Так? Эти рыбки, дай мне. Иисус помолился. Иисус помолился, благословил и отдал те же самые хлебы. Обратно, после молитвы, ученикам. И Библия говорит нам, что ученики раздавали людям. Но после этого стиха уже говорится дальше, 20 стих, что и ели все, и насытились, и набрали оставшихся кусков 12 коробов полных. Что случилось? Дело в том, что когда Иисус вернул это самое, вроде бы ничего не произошло, правда? Но когда ученики взяли, они могли бы сказать, но это же то же самое, что мы тебе дали. Иисус говорит, накормите их, дайте им есть. Ну как это, дать 5 хлебов, 2 рыбы? Они могли бы не послушаться Иисусу. Потому что, ну как это 2 хлеба раздавать? Но пока они начали раздавать, хлебы не закончились, рыбки не закончились. И таким образом раздавали всем и остались дальше. У вас безнадежная ситуация. У вас все проблемы. Но у вас есть что-то маленькое. Может быть, материально даже ничего нет. Может, только ваша молитва есть и ваша вера. То маленькое, то ничтожное, которое у вас есть, принесите его к Иисусу. Вот что маленькое, что у меня есть. Молитва. Принесите к Иисусу. И скажите им, Господи, у меня нет ничего, но я верю, что ты это благословишь. Иисус отдал то же самое количество вроде бы. Обратно, да? Своим ученикам. Он отдал себе ученики по вере, чтобы они действовали по вере. Чтобы они не смотрели на это количество уже. Чтобы они по вере уже начали раздавать. Чтобы они уже по вере начали раздавать народу. Когда ты приносишь маленькое, что у тебя есть к Богу, может, ты вернулся домой еще по-прежнему. На пути домой еще по-прежнему. Вернулся домой, муж еще пьет. Или обстоятельства еще мрачные. Но где твой шаг веры будет? Начни поступать, как ты просил у Бога. Начни поступать, как будто решение уже пришло. Если ты еще вложишь что-то, начни работать с этими $20, которые у тебя есть. Начни делать что-то. Начни поступать, как будто все то, что ты просил у Бога, Бог уже делал это. Если муж еще пьет, начни относиться к нему как к трезвому. Начни говорить хорошие вещи о нем. Начни хвалить его. Начни делать ему комплименты. И посмотри, что Бог делает, размножение. Они пришли к Иисусу. Иисус вроде бы ничего не делал. Он молился, но вроде бы ничего не произошло. Но когда они по вере шагали, делали первый шаг, Бог делал навстречу им 10 шагов. Всякий раз, когда у тебя есть проблемы какие-то, принеси к Богу. Вернись обратно, начни поступать, как будто ты уже слышал ответ, как будто ты уже получил ответ, как будто уже есть то, что ты просил. Шаг веры учеников привело к ответу на молитву Иисуса. И еще остались стучать. Всякий раз, когда ты проводишь время с Иисусом, когда я прихожу сюда в церковь, до того я молюсь, хорошо, я молюсь. Господь, дай мне что сказать твоему народу. Дай мне слово и благослови это слово. Иногда я чувствую дома помазание, иногда я не чувствую помазание. Вообще, большинство времени я не чувствую помазание дома. Но я уже беру Иисуса. Я уже отдал ему то, что у меня. Время с ним. Он мне дал слово. Не чувствовал ничего дома. Не знал ничего дома. Я все равно верю, что Бог услышал меня. И когда я прихожу сюда, вдруг Бог начинает открывать мои глаза. Я начинаю видеть проблемы людей. Я начинаю проповедовать. Это проповедь, это слово, люди начинают принимать. И тут же размножение идет. Люди начинают получить решение, ответы на их проблемы. Если бы я остался дома, я сказал, Господь, я ничего не вижу, я ничего не чувствую.
Este я не пошузу, я не пойду. Вы ждали, встречи до разошлись. Каждый раз, когда ты приходишь перед Богом, своей проблемой, молись, и ты почувствуешь покой, мир внутри. Благодари Его за решение и начни поступать. Вот как будто ты уже получил что-то. 4 книга Царств, 6 глава, 8 стиха по 17 стихи. Царь сирийский пошел войною на израильтян и советовался с слугами своими, говоря: в таком-то месте я расположу свой стан. И посылал человек Божий к царю израильскому сказать: берегись, приходит этим местом, ибо там сирияне залегли. И посылал царь израильский на то место, о котором говорил ему человек Божий, и предостерегал его, и сберег себя там не раз и не два. И встревожилось сердце царя сирийского по этому случаю. И призвал он рабов своих, и сказал им: скажите мне, кто из наших в сношении царем израильским? И сказал один из слуг его: никто, господин мой, царь, а Елисей, пророк, который у Израиля, пересказывает царю израильскому и те слова, которые ты говоришь в спальной комнате твоей. И сказал он: пойдите, узнавайте, где он. Я пошлю и возьму его. И донесли ему, и сказали: вот он в Дофаиме. И послал туда коней и колесниц, и много войска. И пришли ночью и окружили город. Я вам расскажу, что здесь происходит. Один царь, сирийский, древняя Сирия. Они возле Израиля, государства. Сирия хотела наступать на Израиль, потому что это было больше государства, больше войска. И они пошли к царю Израиля, что мы идем наступать на тебе, ты капитулируйся. Или а то мы возьмем твою страну. Но в это время они спланировали планы битвы, планы сражения, это всегда тайна. Но все тайны планы битвы, их Бог, потому что израильский народ это же Божий народ. И там всегда есть пророк или царь, который знает Бога. И в Израиле в то время был пророк Елисей. И все то, что они задумали, все их планы действия, сражения, Бог пересказал через слово знания Елисею. И Елисей идет к царю, своему царю израильскому, и перерассказывает ему их планы сражения. Что они хотят туда идти против нас. И к этому времени Израиль уже готовится и бьет из сирийские войска. Это произошло первый раз, второй раз, третий раз, когда уже царь сирийский уже сказал: стоп. Вы, ребята, кто-то из вас пришествует. Из своих это говорит. Говорит, что кто-то из вас пересказывает Израиль наши стратегии. Я убью всех вас, если вы не скажете. Кто-то из них узнал, что нет, мы все были верны, но есть кто-то в Израиле, опасный человек дал. А какой опасный? Он муж Божий, он человек Божий. Вот он и пересказывает его царю израильскому все наши стратегии. Поэтому мы не можем их побить. Знаешь, он говорит, что это он? Один человек? Да, один человек. Вот мы его уничтожим. И они посылали против одного человека, против этого пророка войска. И все 14 стих, и послал туда коней, и колесницы, и много войска. И пришли ночью и окружали город, где живет. Вообще все город окружали, где живет Елисей. 15 стих. Поутру служитель человека Божия, его слуга, его служитель, который помогает ему, служитель Елисея, стал и вышел. И вот войска вокруг города, и колесницы. И сказал ему слуга его: увы, господин мой, что нам делать? То есть он уже говорит: все, увы, что нам делать? Уже все, капитулировали, практически, полностью, уже все, что поделать. Представляете себе, если войска окружали деревни, все, нас уже поймали практически. А муж Божий, Елисей, что он делал? Потому что слуга его, человек какого менталитета? Проблемный. А муж Божий, Елисей, верующий, он был человеком другого плана, другого менталитета. Давайте посмотрим то, что он скажет. 16 стих, посмотрите все. А он, человек Божий, сказал: не бойся, потому что тех, которые с нами, больше нежели тех, которые с ними. Ну как это, откуда ты это знаешь? Мы только вдвоем
Nesta сложно с этими верующими. Мы видим реально, что войска окружают нас, а он говорит, что больше нас. Мы вдвоем, а он говорит, те, которые с нами больше. Что ты фанатики эти натурально? Ты меня убьют, теперь ты поймешь. Ошокнулся. То есть, муж Божий, а он знает, что он говорит. Я говорил, что человек, у кого есть менталитет решения, всегда смотрит, что сквозь проблемы. Он не сосредоточивает на проблеме. Он не размышляет о проблемах. Он не говорит об этих проблемах. Он говорит сквозь. Он смотрит через проблемы и видит сквозь эти проблемы ответ, решение впереди. Он видит не просто физическими глазами. Муж, пес, дочка ушла из дома, сын запил. Он не видит это. Он видит сквозь это, что через год, через 2 года, они все придут в церковь, будут прославлять Бога вместе со мной. Вот что он видит духовными глазами. Он видит решение, которое он просит у Бога. Он видит то, что он просит в молитве. Он видит этот ответ. Он видит эту ситуацию. 17 стих. И молился Елисей. И говорил, Господи, измени менталитет у этого человека. Измени его менталитет, чтобы он не видел вот это проблема физически, что есть. Пускай он начнет видеть сквозь. Пускай он начнет видеть духовными глазами ответ, который ты приготовил. По-другому, конечно, он это сказал. И говорил, Господи, открой ему глаза, чтобы он увидел. И Бог услышал. И открыл Господь глаза слуге, и он увидел. И вот вся гора наполнена камнями и колесницами огненными вокруг Елисея. Тучи. Елисей здесь, кони и колесницы врага окружают город. А есть другие колесницы. Огненные. Елисей здесь и колесница. Огненными притом. Больше намного, чем столько у врагов. Окружает этого Елисея. А говорю, я не вижу ничего. Я вам скажу, таким же образом здесь сегодня есть больше ангелов, чем нас. Знаете, почему они здесь? Чтобы принести каждому из вас ответы на ваши прошлые проблемы. Поэтому, когда ты видишь свои проблемы, тогда не види эти проблемы, не сосредоточь на этой ситуации, види ангелов, которые принесли вот ответ. Смотри на ангелов. Человек верующий с менталитетом решения, он видит не проблемы эти, он видит ангелов, которые принесли решение. Поступай спокойно, потому что он знает, что если Бог за ним, с нами, то против нас. Братья и сестры, вы готовы сегодня поменять ваш менталитет? 2 Коринфянам 4, 17-18. Ибо кратковременное легкое страдание наше производит бессмертном призбытке вечную славу. У нас сейчас есть страдания. Мы страдаем сейчас. Но посмотрите, как он называет эти страдания. Он называет их как кратковременные. Потому что он знает, у него менталитет решения. Он не думает, что это проблема навсегда, постоянно. Он называет их кратковременными. Почему? Потому что он смотрит не на эти проблемы. Он смотрит на преизбытке вечную славу, которая явится. Поэтому он говорит, кратковременное легкое страдание наше производит бессмертном преизбытке вечную славу. Он смотрит славу, которая явится потом. 18 стих. Это очень хороший принцип, который вы все должны взять на вооружение. Когда мы смотрим не на видимое, проблемы, твои проблемы, это видимое. Да? Да, конечно. И Библия говорит, что мы верующие, мы смотрим на видимое, а? Нет. Когда мы смотрим не на видимое, не на видимое, мы не смотрим на видимое. Мы не смотрим на эти проблемы наши, которые можно видеть. Мы не смотрим на видимое, а смотрим на какое? На невидимое. Ибо видимое страдание. Видимое всего временно. Мы верим, все видимое временно. А невидимое вечное. У нас все есть проблемы, которые мы видим сейчас, которые можно видеть сейчас. Но Бог говорит, что мы должны смотреть на невидимое. Невидимое имеется в виду на то решение, за которое мы молимся. То ответ, который мы ожидаем. На какой из них мы должны сосредоточить свое внимание? На какое? На невидимое, которое мы ожидаем, на решение. Сосредоточьте внимание на это решение. И Библия говорит, какой из них
долго вечное. Невидимое. То есть, придет время, когда видимое исчезнет, останется какое? Только невидимое. Так будет ваша ситуация. Для этого надо менять свой менталитет и начинать смотреть на невидимое.